Нужно поскорее найти выход. Твою же. А что за черт? Надеюсь, он ничего не заметит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. А что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
Твою же. А что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет. Что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Твою же. Ты что там шумишь? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Толпаный компрессор. Давай.
Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее.